Крымский модеровец, это для твоего блога. Снимаю. Давно я не пишу в вашем блоге. Стараюсь только читать, но решил вот снять небольшой ролик про затоку. Все будет без монтажа. Вот так вот. Сегодня выглядит берег затоки. 18 июля. Вторник 2017 года. Не знаю, как там у вас в Крыму, но у нас где-то вот так. И там еще будет один небольшой ролик про возле гостиницы, где мы снимаем, чтобы было понятно, какое количество туристов приехало сегодня, вчера, в последнее время отдыхать сюда.